Здравствуйте, друзья, подписчики, гости канала Самоделкин 69. Сегодня в видео хочу рассказать о том, как я делал капитальный ремонт двигателя D21 и об обвязке его навесным оборудованием. Ну, начнем по порядочку. Стартер у меня ST222 прямой. В предыдущих видео я рассказывал, как я ремонтировал и из чего собирал его. Установил генератор мощностью в киловатт с двигателем SMD60, трактор Т150. Тоже пришлось немножко ремонтировать генератор, замена подшипников, замена диодного моста. Друзья, на заметку, диодный мост сюда замечательно подходит от автомобиля девятка, восьмерка, пятнашка. Разница в том, что нужно будет на жигулевском диодном мосту отрезать провод минусовой и припаять на плюс из-за конструктивной особенности генератора. В остальном они идентичны и одинаковые. Дальше. Ремень установил не родной тракторный на 1280, а КамАЗовский 1320. Подошел четко, подошел идеально. Замечательно. Дальше, друзья. Теперь, что касается топливной аппаратуры. Значит, трубки взял вот такие вот пластиковые, сделал полностью. Насос стоит у меня родной пучковый от этого двигателя. Дальше. Одна из трубок с двигателя SMD60, другая с двигателя КамАЗ-740. Также и блок фильтров. Тоже двигателя КамАЗ-740 вместе с фильтрующими элементами. Дальше, друзья, значит, сделал самодельный глушитель вот такого вот плана. Вот сам глушитель этой труба. Вот. Значит, так как двигатель у меня Т16, то вот этот угольник развернут вниз. Вот. Перевернуть, жаль, его по-другому никак не получилось. Поэтому пришлось сделать вот из уголков 2-дюймовой трубы вот такое сварить колено и вот так вот вывести глушитель вверх. Как работает глушитель, пока еще не знаю. Будет ясно после запуска двигателя. Дальше. Значит, трубочка на обратках стоит родная. Сделал с одной стороны вот такие заглушку, а здесь вот сделал слив в обратку ее, грубо говоря. Заглушки, значит, что заглушка, что вот этот вот слив. Здесь все просто. Брал шестигранник, нарезал внутри резьбу десятка шаг 1 и завернул у него как елочку так называемую и накрутил на эту трубочку. Но внутри между вот этой елочкой и трубочкой проложил медную шайбочку. Вот, и стянул ключами, чтобы не подтекало дизельное топливо. Точно так же сделал и здесь. Затем, на видео, правда, не видно, но обратный клапан я установил КамАЗовский тоже здесь, шариковый. Он более надежный и как бы лучше работает намного. Вот. Дальше, здесь у меня стоит тройник на топливной системе. Эта обратка идет с топливного насоса в бак, а эта шланг обратки идет с форсунок. Здесь они соединяются в одну магистраль и будут уходить в бак. А черный шланг это на подачу, это времянка. И установил механический датчик давления масла, то есть прикрутил его на место. Это для того, чтобы при пуске двигателя замерить, значит, давление на холодную, на горячую, ну и прочее. Посмотреть вообще, какое давление. Все-таки с механический датчик, я считаю, это самый точный. Дальше, друзья, по поводу обвязки вроде как и все. Теперь по поводу ремонта. Значит, коленчатый вал шлифованный. Коренные постели, значит, шлифованные у него, коренные шеки, извините, шлифованные первый ремонт, а шатунные на второй ремонт из-за огромной выработки. В принципе, это нормально, это допустимо. Дальше. Поршневая тоже заменена, заменены гильзы, заменены поршня. Но гильзы и поршня, они не новые, они бэушные, но в прекрасном состоянии. То есть выработки на них нету. Единственное, что заменил поршневые кольца. Так как у старых термозазор в замках был не 0,64, а примерно 2,5 миллиметра. Дальше, друзья, когда начал менять сальник вот под шкивом на передней плите двигателя, то когда я снял плиту, столкнулся с такой проблемой. Значит, на этом двигателе, кто не знает, установлены две промежуточные шестерни, в простонародье паразитка. Одна значит, соединяет коленвал с распредвалом, а другая соединяет уже промежуточные шестерни в уравновешивающего механизма.
В простонародье она называется как малая паразитка. И вот на это, она, значит, эта малая паразитка вращается на втулке, в ней установлена бронзовая втулка, вращается на оси. Люфт на ней был, друзья, просто бешеный. То есть она люфтила как вертикально, продольно и еще одновременно диагонально. Разница примерно была в размерах примерно в миллиметр. То есть вал составляет в центре 25 миллиметров, то диаметр во втулке был 26. Поэтому, значит, друзья, менять на новый я ничего не стал. Значит, купил в приемке цветного улома срез, ну там за сущие копейки, грубо говоря, срез бронзовые кругляка, это где-то примерно длиной 40 миллиметров и диаметром 32 миллиметра. И отдал токарю. Токарь мне, значит, вытащил новую втулку и, друзья, выпрессовал ось, на которой вращается эта шестерня. Вот. Значит, токарь мне сделал втулку и расточил ось. Она стала у меня теперь 24 миллиметра в диаметре, а не 25. И уже по диаметру оси он при помощи развертки сделал внутренний диаметр, значит, во втулке. Теперь люфтов нет, вращается идеально, все четко. Какой момент здесь интересный есть, друзья? Значит, кто столкнется с такой же проблемой шестерню, как я, например, значит, когда у вас установлен двигатель на тракторе и вы хотите заменить сальник всего лишь, но сталкиваетесь с такой проблемой, как износ втулки шестерни, значит, будет проблема заключаться в том, что ось для выпрессования оси из блока, значит, хорошо это делать, когда снят коленвал. Но когда у вас двигатель на тракторе с установленным коленвалом, то выбивать на косую при помощи выколотки я никому не желаю, так как из-за того, что на оси есть бурт для попадания масла к шестерне, вы по прямой выбить не сможете, будете бить под уклоном. И из-за этого, значит, при выходе ось может выбрать часть чугуна из отверстия, куда она запрессовывается. Поэтому ее желательно выбивать надо по прямой. Вот. Со снятым коленвалом проблем никаких не будет, а вот когда коленвал стоит, здесь возникает проблема. Друзья, я нашел одно маленькое решение, хотел с вами поделиться. Я изготовил небольшой съемник. Сейчас я вам его покажу и расскажу о нем. Вот такой вот съемник. Простой, ничего в нем сложного. То есть, была взята 2-дюймовая труба, кусочек вот такой. Можно меньше, можно больше, кому как удобно. Приварил 3 трубочки водопроводных обычных, чтобы в них вставлялись болты. Можно 10-ку болты, можно 12. В общем, что есть. Друзья, самое главное, вот, значит, и снизу приварил шайбу. Самое главное, вот это отверстие, оно должно быть примерно 25 миллиметров, там плюс-минус 2 десятки, там, ну 5 десяток. Желательно вот это отверстие сверлить, только не прожигать, из-за того, чтобы вот эти углы были ровные, 90 градусов вот здесь вот. Затем, после того, как я приварил вот эти втулки, трубочки, вот эту шайбочку, значит, сбоку нужно просверлить отверстие примерно диаметром 10-12 миллиметров. То есть вы берете вот такой съемничек, значит, одеваете его на ось шестерни, промежуточной шестерни уравновешивающего механизма, вот, и сбоку, так как в оси есть масляный канал, через который масло подается на втулку, сбоку вставляете штифт в отверстие, которое в масляный, грубо говоря, канал. Оно получается как сквозное отверстие. Вот, вставили, и можно и вот этими 2 или 3 болтами, кому как удобно. Вот, вы начинаете, грубо говоря, болты заворачивать, так как вот здесь вот приварены гаечки к этим трубкам. Закручиваете болты вовнутрь, вот, они упираются, если у вас передняя плита снята и снят металлический проставок, то они будут упираться в чугун. Если они у вас снята просто передняя плита, а металлический проставок остался, то будут упираться в него. Вот. Вы их закручиваете от руки, завернули, почувствовали упор и начинаете ключом крутить постепенно, потихонечку. То есть полоборота один болт, полоборота второй. И вот так пошли. Потихоньку, постепенно, в течение 5 минут вы спокойно вытаскиваете по прямой ось, выпрессовываете из блока без повреждения посадочного гнезда. Нюанс, друзья, какой? Если металлический проставок у вас установлен, то вот эта шайба должна быть
толщиной не больше 6 миллиметров. Иначе вы не сможете вставить, значит, через вот это отверстие в масляный канал никакой из штифтов. Ну вот, если у вас металлического проставка нету, то эту шайбу можно ставить и 8 миллиметровую, и 10 миллиметровую, там место будет позволять. Что касается металлического штифта, друзья, самый хороший вариант изготовить металлический штифт из строительно-монтажного дюбеля. Это тот дюбель, из которого, значит, при монтаже каких-то конструкций на зданиях пристреливается металл к бетону. То есть при помощи строительного пистолета. Сталь здесь очень-очень-очень крепкая. Вот. Поэтому, значит, когда вы установили съемничек свой на ось, и через вот это отверстие спокойненько вставляете в масляный канал оси штифт. Он у вас туда полностью заходит. Вот в этой трубе вот так вот будет он у вас полностью. И болтами вытягиваете ось. Вот. Это ремонт такой подойдет, у кого двигатель, значит, установлен на тракторе, чтобы не снимать мотор полностью, не вынимать коленчатый вал, не создавать себе лишнюю работу и лишние хлопоты. Надеюсь, это кому-то поможет. Дальше. Ну, касается головок, они у меня тоже прошли капитальный ремонт. Значит, одну головку вообще пришлось выбросить, так как при очистке ее, значит, обнаружилась трещина между гнездом форсунки и выхлопным окном, точнее выхлопным гнездом, где установлена тарелка выхлопного клапана. Сквозная трещина, видно было невооруженным глазом. Значит, у знакомого нашел головку от D144, значит, от трактора Т40. Ну, в принципе, они одинаковые абсолютно. Вот. И перебрал их. Значит, пришлось заменить пружины клапанов и сами клапана. Пружины клапанов почему стал менять? Так как при рассухаривании я их рассухарил при помощи нажатия двумя пальцев. Нажал и вынул сухари. То есть пружины были по высоте на 15-20 миллиметров меньше, чем новые. Вот. Дальше. Клапана, значит, очень сильно болтались, не люфтили уже, а болтались в направляющих втулках, поэтому менять втулки я не стал. Вот. И купил новые клапана. Вставил, они подходят хорошо, люфта практически не стало, то есть очень получилось замечательно. Вот. И, значит, после того, как я установил клапана, притер их. Вот. Получилась притирка очень плотная, очень хорошая. Я, значит, после того, как собрал головки, залил в окна керосину, и у меня где-то на протяжении 2 часов головки стояли просто на листе бумаги. То есть ни одной капли не было. То есть клапана держат изумительно. И, ко всему прочему, друзья, установил маслосъемные колпачки. На заметку, маслосъемные колпачки вот эти подходят от Москвича 412, от двигателя. Садятся на направляющие втулки очень плотно, очень здорово. То есть пальцами можно посадить, не надо стучать их, прямо вот от руки раз, посильнее нажали, он сел. Но обратно снять его руками практически невозможно. Но единственное, что их нужно доработать, а именно вот эту нижнюю юбочку нужно либо обточить наждачком, вот, либо обрезать. Почему? Она цепляется за внутреннюю пружину клапанов. Вот. И чтобы это не происходило, обтачиваем и одеваем. Я попробовал, значит, получается идеально, садятся здорово. И попробовал снять обратно. У меня руками не получилось, только отверткой. Вот. Так что, друзья, на заметочку, пожалуйста, у кого через клапана двигатель поедает масло, можно попробовать решить проблему вот таким способом, чтобы не тратить лишние деньги и время на направляющие втулки клапанов. Вот. Как бы, вот, друзья, по ремонту, вот, в принципе, у меня и все, с чем я хотел поделиться с вами. Вот. Дальше, я думаю, что в следующем видео уже планирую, значит, пуск двигателя. Вот. Так как он у меня сейчас уже все полностью собран, осталось только залить масло в него и закачать дизельное топливо, и в принципе можно будет запускать. Но это в будущем видео. Вот. А сейчас у меня, в принципе, друзья, все. Всем пока, всем до свидания. Если у кого-то будут какие вопросы
пожалуйста, пишите в комментариях, постараюсь вам на них ответить. Ну, а пока, до новых видео.